Здравствуйте, уважаемые друзья! Небольшое короткое видео по ремонту бензонасоса на лодочный мотор Tohatsu либо Mercury 30, ну и их аналогов. Проблема заключается в том, что после долгой стоянки мотор долго не заводится, независимо от того, насколько вы прокачиваете грушей. То есть топливо сливается обратно, плюс неустойчивая работа на оборотах. Проблема заключалась банально: все диафрагмы, все мембраны целые, а вот клапана, как мы видим, отсвечивает солнце, видно плоскость, к которой она прилегала непосредственно к опорной части бензонасоса, то есть она смещена была просто-напросто. Также еще небольшой совет: если у вас какие-то проблемы с бензонасосом, при том, что все диафрагмы целые, и при демонтаже клапана мы видим, что он маленько отогнут, можно просто-напросто перевернуть его не рабочей стороной и поставить обратно, ну, естественно, оцентровав его относительно отверстия, и бензонасос будет работать еще энное время. Так как это удовольствие не дешевое, приходится выходить вот таким вот способом. Также был отломан штуцер, был изготовлен новый штуцерок из трубочки и вклеенный в бокситную смолу. Еще послужит. Спасибо большое за внимание, до новых встреч.